Дайте 5, кто крут, ребят, с вами Старскут, и сегодня мы будем играть в игру Deadbolt. Давайте, наверное, начнем игру, с первого уровня. Я загружу ее, а начнем мы с первого уровня сейчас. Давайте. Так, мы уже вот тут идем, как видите ли. Так, сейчас извиняюсь за звуки. Так, продолжаем, ребят. У меня просто кое-какие дела были. Так, подходим к нашей стойке. Я здесь уже, вот видите, все прошел. Давайте начнем с первого уровня. Ну, как полагается. Так, это же, по-моему, первый, да? Если я не ошибаюсь, я просто что-то... По-моему, это первый, да. Так, давайте, наверное, вот так вот сейчас. Иди сюда. Все, готово. Блин, надо было в него молоток кидать. Все, готово. Так, берем пистолет. Теперь мы идем вот в вентиляцию. Заходим сюда. Поднимаемся наверх. Бах, бах, бах. Ты стой ты, блин, бах. Все. Теперь мы спускаемся сейчас вниз. И попробуем убить вот этих вот двух. Так, ну. Бах, бах. Все, готово. Мы сейчас выходим к этому и бах. Все. Теперь мы возвращаемся в машину. А, кстати, что ты тут висишь-то? Ну, окей, ладно, идемте. Мы миссию эту прошли уже. Первую. Если это первая вообще. Так, все, мы ее прошли. На сколько звезд? На 4 даже, ого. Кстати, нам душ, по-моему, не дают за это. Ну ладно. Так, идем. Дальше, вторая миссия. Так, вторая миссия, значит... Да, это вторая. Нам сейчас надо вот этого вот огромного толстяка убить. Кто подойдет, пик его знает. Ладно, так делаем. Так, этих я убил. Через туалет. Нет. Так, вот готово. Поднимаемся. Это мы просто идем так. Получается. Это будет долго, но ладно, так все мы это сделали. Ага. Сейчас выходим. Да, готов. Берем пистолет. Надеюсь, это будет беззвучно. Готов. Готов. Так, спускаемся вниз. Забираем. Убиваем вот этих еще двух. Готово. Все, возвращаемся в машину. Так, сюда. Мы это сразу в туалет наведем. И вот так вот. Давайте, наверное, еще пройдем 3 уровня. И закончим. Я прошел пока что 2. Пройдем, давайте, наверное, еще 2. Я скажу даже с какими уровнями. Вот этот давайте и вампиры. Вот этот вампиры. И потом пройдем чисто с вампирами 1 уровень. Так, ну окей. Пошлите. Заходим. Блин, я косанул твою дивизию. Блин, у меня же автомат есть. Что так парюсь? Все, я зашел, потом не могу, да? Давайте заново сейчас тогда начнем. Вот так вот. А как тут? А, окей, ладно. Пусть он орет. Орет, пусть. Пусть сейчас у меня ударит. Пух. Так, давайте, сейчас я поменяю машину. Подождите, мне же автик нужен. О, автомат и вот хаммер этот. Заходим. Кидаем по башке прямо. Все так заходим. Да ёп, мне может как-то выйти, наверное. На. На. У меня еще 2. А, нет, у меня еще 1 молоток остался. А куда его кидать?
фиг пойми. Куда? А, не вот сюда, в принципе. А я тут не пройду уже, меня сейчас запалить могу. Вот так вот. Все, идемте наверх. Сейчас теперь нам надо. Я думаю, не запалит. Сейчас он, короче, пойдет сюда. И я его вот так вот. Бах, с молоточка. Потом вот этого сейчас убьем. Давайте. Вот так вот. Потом сейчас еще. Я думаю, он не запалит. Тихо, тихо. Бах. Тихо, он лежит. Да надо ружку взять, дурачок. Берем ружку. Тихо, выходим отсюда. Они не понимают, где мы. Что мне кажется приколом. Вот наверх, вот. Я сейчас могу отсюда выходить. На, блядь, мразь. Давайте дальше. На. Тихо, тихо, быстро. Сейчас берем вот это. Вот так. Пах, готов. Теперь берем сейчас. Собираем. Вот так вот. Все, поднимаемся сейчас наверх. Забираем друга своего. Ага. Так, давайте сейчас еще и с вампирами уровень, и все. Я не знаю, зачем это сделал, но ладно. Вот так. Сейчас затемся машину. Ну ладно, так, давайте. Хотя давайте, знаете что, ребята, сейчас мы на этом заканчиваем, а в следующей серии я вам покажу уровни с вампирами. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами был Старскут. Всем удачи, всем